Я тут немножко, кто меня знает, немножко вся надоедает тема систем D. На прошлом я немножко на виноксовках. На этом летнем я много новых лиц. Хотелось бы пообщаться на эту тему еще раз и напомнить всем, зачем нам это надо. Итак, зачем нам систем Дэн? Зачем надо? Вот, первые две. То есть в нем есть несколько фичей, про которые мне хотелось рассказать. Первый момент это быстрая загрузка. Наверное, самые маловажное преимущество. Здесь два примера. Все того, что размеренно. шутка важна для нас. Вот зачастую у вас часть разделов можно монтировать асинхронно, то есть запуск... система запустится, и только потом оно в процессе его запуска будет монтировано и будет готово только когда уже будет полностью готово. Вторая жидковозможная фича для связанная с быстрой загрузкой, это socket activation, когда вы вообще забываете такое понятие, как один сервис зависит от другого, вы просто запуска... сам систем доберет на себя создание сокета, а потом его байпасит ваши сервисы. Таким образом, некоторые сервисы могут стартовать параллельно без них и проблем. Второй аспект, который жутко важен в SystemD, почему вы можете его подробно, это попробовать, это унификация. С использованием SystemD у вас действительно во всех дистрибутивах одинаковые конфиги. Пример здесь перевел, на самом деле, в SystemD буквально 4 базовых конфига. И они везде выглядят одинаково. А второй момент, все init файлы так называемые сервисы-файлы, они опять же одинаковые. Вот. Соответственно, вот Решается проблема, та самая, ну, решается проблема унификации. Как могут? Достаточно простые init файлы Вот здесь я привел пример BumbleBulit демона из моей системы. Вы не стайл, четко описано, что делает сервис, старт-рестарт, тайм-аут, как его инсталлировать, что запускать, как логировать, Это некоторое описание. Все очень просто, четко декларативно выни стайл очень удобно и упрощенно. Но, э, многие вещи очень сложные, систем берет на себя там, как правильно это все обрабатывать, запускать. Следующая фича, которая действительно многие очень нравится, это то, что каждый сервис вообще систем D помещает в отдельную C-группу. Это средство мониторинга, просмотра отдельных C-групп. Здесь я пока показал только CPU, на самом деле можно по каждой C-группе мониторить memory, ее блок. Это позволяет на самом деле четко понимать, э, как у вас потребляют ресурсы не просто какой-то конкретный процесс, а конкретный процесс с кучами детей, вот, и вообще, как он выглядит в вашей системе. Отдельно также видно показ пользователей для тех, кто пользуется вещи а-ля консоли кит. Следующий момент жутко приятный, это значительно новый такой подход к хранению даже к тем логам, которые у вас уже есть, связанный с тем, что, например, здесь начинает логироваться дополнительный объем информации, который вы раньше вы не теряли, начинает логироваться стадаут и стдр -er ваших сервисов, больше не надо перезапускать сервис минус D, грубо говоря, в фореграунде, чтобы его отлаживать, вот, сразу доступна вся информация. Завтра в 10.30 поговорим немножко, я расскажу, делаю доклад немножко на другую тему, это как вам начать использовать подобный вот здесь вид K-value формат для хранения уже ваших бизнес-параметров, чтобы вы могли по ним искать, добывать знания, в том числе по вашим бизнес-параметрам, не только по системным. У меня все.